двоглаву ворону ми на три зуба натягли, пролітає розвідро над цапами. Приготований паску дам сюрприз. Здравствуйте. Привет. Як ваша справа? Тримаємось. Как ваше? Да. Те ж саме. Тримаємося. На какую тему разговариваете? Война, политика, история. Война, политика. Вы блогер? Трошки я. Трошки я. Ну давайте. Ах. Я так, я так само, историк по эдукации. О, чудово, И... 24. добре. И как? Что закончили? БГУ, исторический, исторический факультет. Ой, добре. Бог себе ретатки задивились. Mm -hmm. я знаю, я ведаю такого блогера. Я так. Я я а раз... лишь З... не шмат глядел. Сгодный с ним? Не У неких правых сгоден, у неких нет. Яких не а... Кто подшал другую сусветную войну? Не читали секретный протокол? Читал, так. Ну, я знаю, что да, секретный протокол о разделе Восточной Европы uh -huh. на сверхвлияние. Uh -huh. Что было 1 вересня 1939 года? Гитлеровская Германия напала на... А 17 вересня? Вошла Красная Армия а Чему? какого числа начал? А? Чему вошла, а там напала? Какая разница? Миш? Хорошо, напала, напала, хорошо. О, а скажите, а какого числа началась Первая мировая война? Ой, первая, извините, вторая. Мы Вы же вырешили, что 1 вересня -го, го А кто напал 1, -го, 1 -го сентября? Германия. А Советский Союз когда? 17. -го. Так. А это имеет А объявляла ли Польща війну в Союзу 17 сентября? А яким документом повинна об'являти війну? Офіційне об'явлення войны. Яким документом? Э, Обов'язкове об'явлення війни? Хорошо. Ні -ні, э, не, не, фу... не хорошо, ви документ скажіть. Є такий? Скажіть, нема документів. Она об'явила войну уже в феврале, Польша. У мене Советскому питання Союзу. інше. Есть ли документ, по якому обов'язково потрібно объявлять войну? Я не говорил, что обязательно нужно объявлять войну. Я такого не говорил. Не Не прошу, объявляла документа. ли вой... Нет. Нет Нема документа, нет, так? Нет, нет, нет. Так, для початку войны не потрібен документ. В целом не было объявления войны. Польша не объявляла войну Советскому Союзу до нашу, февраля. Нашу. Это же не обязательно а пункт, А почему вы считаете, что именно Советский Союз и Германия начали войну, а не, допустим, Германия, Великобритания и Франция? Тому, что э, Германия э, вторглась в иншу державу. Так же, как с, э, де, Советский, Советский Союз, но ну, по-российски. Mm -hmm. А в какую державу вторглась Англия? Франция провела ограниченное наступление. Стянула некоторые войска. Уперлись в линию Дикфрида и на этом встали. Франция? Э, Франция. На, э, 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 это линия, яку вы сказали, это в Германии линия? Да, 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 Зигфрида. Это в Германии? Линия Зигфрида. Ага. Так. И какие э, э, поселки оккупировала Германия, Франция? Ой, ну я так сразу не скажу. Но это могу, это, конечно, загуглить. Икулы. Якого Какого числа? Так, это сразу после объявления войны провели ограниченную мобилизацию и... Граничное наступление, чтобы стянуть. Так. Давайте. И коли это было? До 17 вересня или после? Сейчас, секунду. А давайте я сразу переведу. Угу. Интересный факт. 17-го, ой, 17-го. линия как э, Зиг... Зиг... Зигфрид. Зигфрид. Давайте. Угу. Ой, так. Я на секунду отойду? Да, да. Знаю. Сейчас посмотрим. Нет, к сожалению, в ноябре у нас уже все. Да, да, у нас тут все расписано уже, к сожалению, а, да, да, конечно, давайте, как вас было писать. Угу, да, да, да. Угу. Так, и на какое время вы хотите? Интеллект мы, мы не ВД. Франция не нападала на немецчину тридцать девятом году. Какого еще раз? Не нападала на немецчину в 39-м году. время, время. А вы потеряли? Ну да. Еще на сейчас, секунду, я тут просто на работе. Хорошо, сейчас хорошо, секунду. добрый, я, да. я покажу. Так, значит, 2 ноября. Еще раз, извините, время. А у нас такого нет, у нас только если... Когда будет у нас? В какое время? 12. Хорошо. Если будет освобождать время, то мы вам позвоним. Угу. Да. Да, да, конечно, да. Угу, да. да. спасибо, до свидания. Ой, алло. Так вот. А, Франция, Франция, смотрите, интеллект кажет, что Франция не оккуповывала Германию. И не нападала. Посылка. Царская наступательная операция в сентябре с 77 французским дивизиям общей численностью. Да, на линии Зигфрида противостояли сначала 32 неполные дивизии, и так далее. А 10 сентября немецкая группировка на западе была доведена до неполных 44 дивизий. У о. меня написано, что там странная война была. Э, вести активные боевые действия французская армия не стала. Так звана дивная война. Единой спробой плынуть на хит войны стала царская наступальная операция. Так, да. Они уперлись в эту, в эту линию и не смогли пробить. Не стали закидывать мясо. Правильно. Но они стянули линии э, силы нацистов на Запад. Так, да, писать нападу Германии на Польшу. Да, да, конечно. Да. Конечно. Ну. Так, а, почему вы считаете, что Советский Союз, который 17 сентября аж вел войска, напал. Хорошо. И то, э, если судить по дип-переписке, э, немецкая сторона очень нервничала, что Советский Союз не. Вступает в войну, как было договорено. Да, а только да. 17 сентября э, начали ну действия. Вот. И к тому времени уже польская армия она была практически уже разгромлена. Там были небольшие очаги сопротивления. На этом все. Но правительство вообще было в Польше. Но это же не да и агрессию делать Российскому Союзу. Я согласен, что Дозвие это нарушение международного... Ну, Я согласен, что это нарушение международного права. Ну, да, нельзя было вторгаться в Польшу, оккупировать Бессарабию, допустим, да. Нельзя было. Так. Но говорить, что Советский Союз начал Вторую мировую, а не, допустим, Великобритания, Франция. Почему? Они что ходили это? войну 3 сентября, объявили. Потому да, что Германию. Радянский Союз с Германией домовывался про початок войны. А почему мы берем, допустим, Так, не буде пінтропа, а не Мюнхенський договор. Ми можемо, ми можемо брати і 30, коли там було китайську почему? війну початок. Ми можемо і так брати. Ну, ну а почему минального ми брати. Багато істориків кажуть, що це одна війна. Перша і друга. Може казати все, що завгодно. Але факт, що Радянський Союз напав на Польщу, і. Здесь не в агрессию против Польши. Это и есть. Но это не начало Второй мировой войны. Ну так историки считают, что это начало. Поэтому да. можно брать и Китайские историки поищут, рахуют. Некоторые говорят, что вообще Вторая мировая война началась с флотингола. Во, да. я ж про це и кажу. Да. Да, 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 да потому да. можно по, по, по разным. Но факт, что Радянский Союз вел себя так же, как Германия, это факт. Это два тоталитарных государства, я согласен. Так, так, да. так, так. Так. Да. А, а о чем он там еще? В ну, своих давай. роликах Бокс Татис рассказывал людям. Я ну, бачите, мы пришли к тому, что и говорил Бокс Вертатис. Я согласен с тем, что и тот режим, и тот были ужасные. Но я не считаю, что Советский Союз прям повинен в начале Второй мировой войны. Но Они он С немцами. Он же домовился. Ну, да... в А без договора этого, думаете, Гитлер не сделал бы то, что он сделал? Это, не как говорит... Це, как говорит Вокс Веритатис, э, а как бы что было. Mm -hmm. Ну, это болтовое. <laughs> Мы не можем ну, это... вырешить, что а, а, было, а, чи не было. А с Слышали, что Сталин готовился к войне в 1941 году? И Гитлер только опередил трошки его. Ну такие версии, скажем так, есть, что он стянул войска в Белостокский выступ. Ну, да, да, да. да. Ну готовился. Но... Есть документальные, что что Сталин готовился к войне. Какие? Какие давайте документальные? Какие? Подтверждения? проводим наступальные операции. Танки были для э, э, дорог асфальтных. Так вы сказали документальное подтверждение. А это Правильно? не документальные? Какие? Что дороги были проложены? Не, что танки готовились э, воевать по асфальтным дорогам. Это не документальное? Что это за документ? Да, есть документ. А мы что? сейчас забьем Какой? и определим, что танки были э, переоснащивались для асфальтных дурив. Не ладно, допустим, в я... базовое доверие, ладно, хорошо, допустим. Ну, я... наступальные операции проводы проводили. Ну, э, тоже. Это не случилось, так что мы не знаем. Готовился, не готовился тоже, как вы сказали. Ну ладно. Хорошо. Ну документально было, что только в наступальный. хорошо. А по поводу... Как у вас позиция по поводу голода 33 года? Это голодомор. Это была, это была целенаправленная политика уничтожения украинцев? Или так получилось? Не, это целенаправленно. Там много было выступив колхозных против... Не, не, не хотели украинцев колхозы. А для того, чтобы Людей не мало бажання виступати зробили голодомор. Покірність. Приведення українців до покірності. Так же в Казахстані. А русский досі не пострадали или Северний Кавказ. Багато пострадало. Ми ж, ну, так, ти... ми, ж розповіда... ми ж розмовляємо про Голодомор. Іменно да. політика голодом. А вы Украине, собрали, что Голодомор — это политически ангажированный термин все-таки больше. Что ну, такое то есть он политически полит... анг... ангажированный? Политически окрашен. Что такое несразумил? Что такое политически а... окрашенный? То есть э... давайте, его, давайте... Использу... его используют, его используют этот термин Голодомор только в Украине и только в каких-то политических заявлениях. Не много стран признало Голодомор. Вже. Mm. Давайте mm. разберем, что а, такое Голдомор. Посмотрим, что такое вообще Голдомор. Ну просто впервые, по-моему, по появился.